Дамы и господа, перед вами клавиатура Patriot Viper 860. Клавиатура является механической с настраиваемым RGB LED подсветкой. То есть под каждую кнопку мы можем назначить любой цвет, который нам только угодно. Переключатели, используемые здесь, это Corel Brown. Это не бренды типа Cherry, но я не вижу никаких абсолютно предпосылок не доверять этим свечам. На форумах пишут разное, но я являюсь обладателем этой клавиатуры уже 2 месяца и готов поделиться плюсами, минусами, достоинствами, недостатками, которые я здесь обнаружил. Вес клавиатуры составляет 1,2 килограмма. Длина этого чудесного USB кабеля, толстенного, вот так, я думаю, его будет видно, составляет 155 сантиметров. Здесь у нас 2 USB штекера. Поэтому на компьютере нам придется использовать сразу 2 USB порта. Но это не страшно, потому что на клавиатуре есть дополнительный порт, через который мы можем подключить все что угодно. Наушники, флешку и так далее. Сейчас я подключу клавиатуру к компьютеру и продемонстрирую, как выглядит подсветка. Итак, клавиатура подключена. Сейчас она в режиме статического зеленого цвета. Мне этот цвет нравится больше всего, но это дело вкуса. Тип корпуса здесь скелетон. Соответственно, мы получаем приятную подсветку не только самой клавиши, но и всей клавиатуры в целом. Выглядит это примерно таким образом. Что самое интересное, лучше всего у нас, конечно, подсвечена латиница. Кириллица немножко уступает. Сейчас я подвину ближе и попробую сфокусироваться, чтобы вы видели. Вот. Сейчас видно, что латиница светится ярко белым, но на самом деле это зеленый цвет. Просто так передает камера. Кириллица же немножко тусклее. Так это на самом деле и есть. Естественно, никакого мерцания, потому что это все из-за камеры и освещения светодиодов. Сейчас я вам покажу, какие функции подсветки у нас есть. А есть у нас их много. Для начала статический цвет мы поменяем на тот же красный, желтый, синий, фиолетовый. Какой угодно на ваш выбор из RGB спектра. Это реально круто. Точно так же мы можем изменить насыщенность подсветки, то бишь яркость. Сейчас я поставлю это дело на 100%. Вот что мы получим. Переключаемся на зеленый и посмотрим на эффекты, которые она умеет выдавать. А умеет она выдавать много. Дыхание. Это называется радиоактив. Не знаю почему так, ну как-то так. Волна. Ripple. Понятия не имею, что они хотели этим сказать. Ну, получается вот такая вот прикольная штука. Моему ребенку очень нравится такой эффект. Спектрум. Клавиатура изменяет просто цвет подсветки динамически. Радар. Spotlight. Короче, вариантов здесь много. Точно мы можем изменить
из-под операционной системы дополнительно следующие настройки. Мы можем поставить чувствительность клавиатуры, скорость отзыва от 125 Гц до 1000 Гц. Время отклика от 2 миллисекунд до 20 миллисекунд. Естественно, чем это значение меньше, тем лучше. Также мы можем настроить любые макросы, записать свои под любую кнопку. Мы можем поменять значение любой кнопки, переназначить так, как нам только пожелается. Единственное, что мы не можем и что является недостатком для меня, мы не можем заблокировать горячими кнопками кнопочку Windows. Другие игровые клавиатуры это, конечно же, умеют. Но я думаю, что данную фичу подвезут со следующей прошивкой клавиатуры, потому что это must have. Других недостатков я здесь просто не заметил, и их нет. Громкость самой клавиатуры можете оценить. За 2 месяца использования никаких ложных нажатий, ложных срабатываний, залипаний и тому подобной лабуды я просто не заметил. Их не было. Ни во время набора текста, ни во время игр. А играю я много. Как вы сами могли понять, для этого и была куплена клавиатура. Также здесь есть очень удобная вещь. Это подставка под запястье. Она мне лично очень помогает. Кому не нравится, можно ее легко убрать. Она крепится на 3 магнитах. Тоже имеет, как и клавиатура, прорезиненные ножки. Все, поставили на место. И клавиатуру не сдвинуть. На обратной стороне у нас 4 прорезиненные ноги. Пардон, 5. И ножки. Ножки не прорезинены. Но это вообще не является никаким недостатком, либо недоработкой. При открытых ножках клавиатура все равно по столу не ездит, так как она достаточно тяжелая и сидит очень устойчиво. Я очень сильно надеюсь, что при следующей прошивке будет добавлена функция блокировки клавиши Windows на горячую. Конечно же, мы можем сделать это сейчас, используя родную утилитку из-под операционной системы, но это не совсем удобно. Точно так же в родной утилите включается либо выключается переназначение кнопки, либо запись тех же макросов. На этом у меня все. Большое вам спасибо за просмотр. Если есть какие-либо вопросы, пожелания, пишите в комментарии, я отвечу на все ваши вопросы. Спасибо, до свидания.